Добрый вечер. Здравствуйте, товарищи. Заявление советского правительства. Действуя в точном соответствии с Женевскими соглашениями, СССР завершил вывод советских войск из Афганистана. В этой стране не осталось ни одного советского солдата. Вы вернулись на родину, честно и мужественно выполнив свой патриотический и интернациональный долг. Родина гордится вами. Родина благодарит вас. Родина рассчитывает на вас. Что запомнилось тебе в Афганистане? Спросили дома у меня. Я долго думал, как в тумане искал заветного огня. Что рассказать? Столько событий случилось там почти за год, и горьких, радостных открытий, которым потерял я счет. Что рассказать ребятам на гражданке? О том, как шли в атаку, в бой? Или когда горели в танке под той кровавой высотой? Или о том, как пули с визгом сверлили воздух возле нас, а каждый, крепко зубы стиснув, мечтал, минует в этот раз? А может, им поведать о тюльпане, который посещал нас столько раз? Или о криках, стонах там, в Афганистане, которые мне слышатся сейчас? И память лихорадочно перебирает уже далекие, но близкие мне дни, и боль под сердцем воскрешает кровавые афганские огни. Под сердцем закололо что-то. Но что ребятам рассказать сейчас? Работа там была. Тяжелая работа. Ответил им я без прикрас. Я воспитанник 1141-го артиллерийского полка. Пришел служить сюда в срочную службу и по прошествии определенного времени поступил в Рязанское воздушно-десантное командное училище. Нашей деятельности в Афганистане в 1987 году меня направили для прохождения службы с выполнением интернационального долга в 345-й отдельный парашютно-десантный полк. Вот что запомнилось, это взаимоотношения людей, взаимоотношения командиров не только к своим подчиненным, но и между собой. Каждый второй пытался подсказать, как сделать правильно, как выйти из какой-то ситуации правильно. Ну, вот запоминается по прошествии уже 30 лет, наверное, запоминается взаимоотношения и офицеров, и сержантов, которые служили в тот период в Афганистане. Мне, как командиру взвода на тот период, очень много помогали сержанты. И первое время, там даже, не знаю, фамилию сержант Точевный, который рассказывал, там показывал, уберегал от каких-то ненужных поступков, чтобы это было достойно офицера. Ну и по прошествии лет, это, конечно, встречаясь с ветеранами 345-го полка, мы все вспоминаем наши лучшие годы, нашу дружбу, которую мы пронесли через эти 30 лет. И никто никогда не даст очернить вот эту память. Бывает порой, что она забыта, необоснованно. По прошествии времени смотришь на это уже совсем с другой стороны, смотришь на то трудное время. Для тебя, в первую очередь, что ты далеко от Родины, но Родина тебя никогда не забыла. Афган, этот призрачный мир, не пристало добром поминать тебя вроде, но о чем-то грустит боевой командир. Мы уходим, уходим, уходим. Афганистан — это, в принципе, самое лучшее воспоминание моей жизни. Там мы из мальчишек на войне становились настоящими мужчинами, настоящими воинами. Самое, что было немножко неожиданно, то, что мы воевали в чужой стране, защищая интересы своего государства, Советского Союза. Мы тогда еще не знали, что нашей страны не будет, что она развалится на маленькие государства. Но мы честно выполняли свой воинский долг. И буквально вчерашние мальчишки, вчерашние школьники показывали чудеса мужества и героизма, участвуя в боевых действиях. При этом это пацаны, которые выросли в советских школах, воспитывались в Советском Союзе, засматривались когда-то фильмы о Великой Отечественной войне. И очень часто в Афганистане было слышно песни времен Великой Отечественной войны. Да, работа была тяжелая, трудная, но это была настоящая взрослая мужская работа. Это была необходимая работа. А потом получилось так, что есть такое слово «надо». Надо выполнить боевую задачу.
Надо туда доставить боеприпасы, надо туда высадить разведгруппы, надо по пути там забрать раненых, надо успеть пацанов довести до госпиталя, чтобы они выжили в конце концов, вернулись к своим родителям живыми. И всегда поражали глаза солдата, офицера, прапорщика, раненого, который весь в бинтах, бинты в крови. И когда его забирают врачи, надо было видеть выражение его глаз. Это просто не передать словами. Он понял, что он дальше будет жить, что мы его довезли, невзирая на обстрелы, на все остальное. Очень запомнилось, когда был сбит летчик Су-25. Была большая операция северо-западнее Герата. Мы выполняли поисково-спасательную задачу нашей парой. Слышим в эфире: горю, тяну, выхожу. Я катапультируюсь. Мы ищем яркое солнце, нас генерал-кот, командующий ВВС 40-й армии. Купол видите? Нет. Наблюдаем место падения. Разворачиваемся к месту падения. Купол видите? Мы увидели тень от купола, которая перемещалась по земле. Видим. Ведущий даже не понял, где, а мы летали ведомыми. Ну, парня угораздило приземлиться на минное поле. Мы в жизни так не сажали вертолет экипажем, как коснулись там земли. Предупредили группу спасателей: ребят, мы на минном поле. Они потихонечку прошли, забрали его, привели на вертолет. Парень оказался капитан Смирнов с Кубинки, летчик Су-25. Дай бог ему здоровья. Вертолет — это труженики войны. То же самое, как наши БТРы и так далее, и так далее. Понимаете, радость, когда проходишь над колонной на высоте 2-3 метра, идет колонна, наливники, там, продовольствие, боеприпасы, БТРы сопровождения. Но когда идет пара вертолетов рядом, они руки высовывают из кабины, машут там, что вот, молодцы, вы рядом. В принципе, судьба сложилась так, что после Афганистана еще приходилось участвовать в других конфликтах. Но вот этот опыт, который был там приобретен, бесценный, он был приобретен всеми нашими вооруженными силами Советского Союза. Как садиться на те или иные площадки. Ведь не секрет, что в Афганистане цеплялись одним колесом за карниз. Когда вертолет висит над пропастью, одно колесо стоит. Надо высадить, надо забрать и надо также безопасно довести до базы. Уж они сами говорят, что рыбьи воевали честно. И ни один памятник, который с 1979 года ставился на месте гибели наших солдат, прапорщиков, офицеров, ни один памятник не нарушен афганцами. Ни один. Это тоже говорит о многом. По тревоге снова взлет. Будет жесткая посадка. Если бой в горах идет, вертолетчикам не сладко. Надо выручать ребят. Им сейчас не до игрушек. Там в засаде автобат. Бой ведет и ждет вертушек. Я попал туда в 86 году. Я пришел в Джалалабадскую бригаду. Я воевал в разведроте, в Джалалабадской разведроте. Некоторые меня иногда спрашивают: ты служил в Афганистане? Я говорю: нет, я там не служил. Я там воевал. Это разные вещи. Моя разведрота — это героическое подразделение. Это разведрота бригады, которая единственная имела орден Ленина за Афганистан. Там много было славных подвигов. Много было славных ребят. Игорь Малышев. Он ходил со мной в дозоре. Он погиб. Саша Линга. Он тоже погиб. Анатолий Опеков, командир роты. Он тоже погиб. Я расскажу об одном случае. Это было 25 декабря 1986 года. Этот случай наша Родина почему-то забыла. Я не знаю, почему это произошло. Я не берусь судить, я никого не берусь судить. Мне просто обидно за моих пацанов, которые в 18 лет отдавали свою жизнь за нашу советскую Родину. 25 декабря 1986 года группа нашей роты в скоротечном бою с духами освободила кишлак
И в результате этого боя были взяты две пусковых установки ПЗРК «Стингер». Эта задача была поставлена министром обороны Соколовым. И за этот подвиг ребята должны были получить Героя Советского Союза. Это Игорь Балдакин, сержант, и Салахиддин Раджабов. Они были в составе группы, которой командовал один из офицеров роты. И результатом этой операции было взятие 2 пусковых установок ПЗРК «Стингер». Впервые в Афганистане с 25 декабря 1986 года. Страна теперь об этом знает. Тревожное молчанье, ночное ожидание, приказ один, судьба одна на всех. Награды, документы, пустые сантименты оставим мы на взлетной полосе. Уходим на заданье, кромсаем расстояние, и время рвется в клочья от винтов. В тылу врага назначено свидание, и нужно хоть на миг опередить врагов. Охота, неохота, такая вот работа, опасная профессия, мужское ремесло. Мы ангелы разведки заоблачного флота, военные бродяги, короли ветров. Довелось быть командиром разведывательного взвода, поэтому в основе своей я был не в Кабуле, а в горах. В первую очередь осторожность, бдительность. Я мало чем отличался от солдатов в бою, поэтому душманам, которые держали нас на прицеле, было очень трудно выбрать командира. Нужно было с одной горы перейти на другую гору в полнейшей темноте. Пришлось мне оставить 5 человек на маленькой горе, чтобы оставшиеся 22 человека дошли до следующей горы. Потому что если бы душманы маленькую гору заняли, то могли бы положить весь взвод. И когда мы уже почти забрались на наши... Я забрался с основной группой на высокую группу, смотрю, на той маленькой горе выстрелы, было 3 автоматных очереди и несколько выстрелов из винтовки. Причем, знаешь, там звук уже, знаешь, что это винтовка не наша, автоматы не наши. Вот. Я запрашиваю эту группу, которая осталась у меня, и радиостанция молчит. Вот что делать? Что думать на эту тему? Ну, разместил на основной горе оставшийся взвод, весь взводный, а сам с 5 человеками, ну, я 5-й, побежали назад в знание. И в результате на самой вершине нашли 2 наших бойцов, Сережу Махоткина и Сашу Нестеренко, вот, погибшими. Душманы были там рядом, но когда мы шли всем взводом, они испугались открыть огонь. И, подкравшись, убили вот этих 2 человек, а оставшиеся 3 человека были внизу, там, с другой стороны, и остались живыми. А я слышал, количество строго соответствовало 5, думаю, ну все 5. И вот я смотрю на этих 2 погибших пацанов и думаю, а где же остальные? Ну и кричу. Они, да мы здесь. В общем, они 3 подошли, нас 5, и вот мы этих 2 человек всю ночь оставшуюся несли на высокую гору. Вот. Утром рассвело, вызвал вертолет. Вертолет забрал этих 2 погибших и улетел. А мы еще 2 дня сидели на этой горе, наблюдали. Проклятый горный дикий край, приказ простой. Вставай, иди и умирай, но как же так? Ведь на земле весна давно, а сердце режет. Мечты и горести полно.
знаменитая 12-я застава. Это 11-я, 12-я застава. Она в таком месте находится. Застава внизу, кишлак выше. И вот с 3 сторон духи пришли. А тогда было такое: повысить боеспособность заставы, повысить боевую... И вот солдаты каждый день драконят, и, естественно, глаз замыливается. И духи это просто просчитали. Даже были такие моменты, когда они нурсами стреляли, они не разрывались по расстоянию, не смогли пролететь положенное расстояние, просто в забор втыкались. И мы вылетели в 4 утра, еще только светало. Естественно, когда к заставе подлетели, впереди был у нас ведущий Васька Тарасов, он герой России сейчас, пошел на посадку, а с земли ему по рации сказали, а по-русски отвечают: заходи, командир, площадка свободна. И он заходит на площадку, а ему говорят: командир, тебя накололи, говорят, это духи, застава взята. И он развернулся, его обстреляли, естественно, но стрелять по заставе мы не могли, потому что где наши, где не наши, мы же ракеты заряженные, эти нурсы, стрелять бесполезно. Естественно, бронегруппа пошла, гору взорвали, она тормознула, пробиться не может. Мы полетели на 13-ю заставу, высадили десант, и оттуда они уже пошли, заставу взяли, и где-то часа в 2-3 мы сели на заставу. Ну, это было жуткое зрелище, отрезанные головы, руки, ноги. Там 2 бойца, они вообще в дзоте сидели, и когда духи уже оружие вывозили, они просто расстреляли, там 45 человек духов уложили сразу. Их просто расчленили. И вот когда мы собрали это все на брезент, кровь пропитывается, и вот 8-ку поставили, когда привезли на аэродром, этот вертолет больше не летал. Когда ребятам рассказываешь, молодому поколению, некоторые говорят: ой, как хорошо было на войне. Не верьте, ребята, война это грязь, это пот, это нехорошо. Просто на войне быстро определяется, где сволочь, а где друг. В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Но Афганистан — это, конечно, для меня одна из самых ярких страниц в моей жизни. Там, на самом деле, мы все, кто носил погоны, стали настоящими мужчинами. Потом я прекрасно помню, что командир полка Павел Сергеевич Грачев, когда вот нас инструктировал, и однажды после операции, как по-командирски разносил одного из командиров, у которого подразделение понесло потери. Разносил пух и прах. И я вот до сих пор запомнил слова будущего министра обороны, то, что мы сюда пришли не для того, чтобы терять наших солдат, а для того, чтобы выполнить задачу без потерь. И вот этот девиз как бы всю жизнь со мной сопутствовал. В первую очередь, выполни задачу, но без потерь, любыми способами. В том бою я без потерь, ну, мое подразделение, так будем говорить, без потерь, уничтожили банду. Притом банда где-то человек 15-20 была. Открыли огонь, подразделением совершило обхват. Один взвод с одной стороны, другой с другой. Зажали их в тиски и раздолбили. Все это прошло. Я докладывал командиру батальона, был Александр Иванович Лебедь, о том, что вот взяли такие потери. И что, у тебя никого ни раненых, ни убитых нет? Нет, все нормально. Ну хорошо, все нормально. Как бы на этом закончилось. А потом, когда прошло время, я рассказывал, мне один старый опытный майор говорит: ну вот если бы ты положил полроты, то тебя бы, наверное, представили к званию героя. А тогда, когда без потери, это ты просто выполняешь свою задачу. А я считаю, что, наверное, самое главное не звание, не награды, а сберечь людей, которые доверили себе своей жизни. Салам, бача, вот мы встретились с тобой. Салам, бача, как поживаешь, дорогой? Дай мне, бача, свою колючую щеку.
Бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Слово «Афганистан» для меня не только географическое понятие. Это своеобразный пароль воевавших на афганской земле. Гамма чувств и воспоминаний о тех, кто служил в Афганистане. О тех, кто навечно остался молодым. Афганистан – это, без сомнения, и лучшие годы моей военной службы. Потому что, находясь в определенных условиях, а это действительно была война, война с трагедиями, жертвами, высокими подвигами, горечью утрат, проходило и мое становление как офицера, гражданина и человека своей страны. В Афганистане я занимался тем, чем и должен был заниматься военный человек. Воевал, защищая интересы своей родины. Я абсолютно уверен, что главной особенностью этой войны была полная уверенность друг в друге, взаимопонимание и взаимовыручка. Это настоящие преданные друзья и товарищи. Люди, готовые пойти за тобой и в огонь, и в воду. Готовые поделиться с тобой последним глотком воды. Все, что можно выразить простыми словами. Настоящая мужская боевая дружба. Все то, что принесено через годы и останется в сердце у каждого и нормой жизни для тех, кто когда-то воевал в Афганистане. Жизнь продолжается, и все дальше уходят от нас события, которые останутся в памяти народной, как афганская война. Выросли дети, подрастают внуки, и как бы время неутолимо не отделяло нас от тех событий, дети будут гордиться своим отцом, дедом, будут смотреть фотографии, слушать афганские песни, отмечать вместе с нами день вывода советских войск из Афганистана, вспоминая тех, кто не вернулся с этой войны. Афганистан – это часть нашей истории. И каким бы ни был горьким урок, под лавиной наветов и лжи, мы уходили из Афганистана. Мы выиграли свою войну. Тогда никто из нас не знал, что исчезнет страна, за которую мы воевали, не модно будет носить награды уже несуществующей державы, что нас самих нещадно и жестоко разбросает новая жизнь. Кого-то она поднимет наверх, а кого-то сбросит на самое дно. Слишком высокую цену заплатили тогда, чтобы молчать сегодня. Мы уходили из Афганистана. Мы воины великой страны, с чувством горечи и гордости за выполненный свой долг. Мы победили. Салам, Бачай, вот мы встретились с тобой. Салам, Бачай, как поживаешь, дорогой? Дай мне, Бача, свою колючую щеку. Да я, Бача, тебя покрепче обниму. Бача, Бача. Виват, Кандагар и Герат. Виват, Файзабад и Газни. Виват, Хайратон и Шиндан. Виват, всем вам, дорогие мои шурави.
Бача споем. О чем, Бача, обо всем. И сколько б нам не осталось жизнь, споем, Бача, чтоб вовек не забыть. Споем, споем. Виват! Кундуз и Баграм! Виват! Кабул и Салам! Виват! Улихумри и Гардес! Виват! Всем вам, дорогие мои!